с вами Lima Music. Сейчас для ознакомления мы выучим несколько кусочков из мелодии ветра на пианино. Этот урок заказал подписчик Роман Астахов. Огромное спасибо за поддержку канала. Полный урок на это произведение вы можете посмотреть на моей странице на Boosty или на Patreon. Там уже опубликовано 155 уроков, и каждую неделю я добавляю новые видео. Получить доступ ко всем урокам и поддержать мой канал вы можете по ссылке, которую я оставлю в описании под этим видео. Сейчас будем учить первый кусочек этой красивой мелодии. Рассматриваем отдельно правую руку. Начинаем с ноты ми бемоль второй октавы. Ми бемоль, соль. Дальше нам нужны 5 нот. Они играются по такому принципу. Снова соль, ля бемоль, опять соль, фа и снова соль. А в конце нужно сыграть еще ноту си бемоль. Сейчас покажу, какими пальцами играется мелодия в первом кусочке. Начинаем со второго пальца с ми бемоль, четвертым соль. Дальше, когда мы будем играть вот эти 5 нот, нам потребуется 3 пальца на 3 клавишах рядом. Третьим всегда будет соль, четвертым ля бемоль, третьим соль, вторым фа и третьим соль. Вот как звучит эта пятерка. 1, 2, 3, 4, 5. Сразу запомните эту позицию пальцев, потому что она будет использоваться для других пятерок, которые мы будем играть от других нот. И в конце мы первым пальцем играем си бемоль. Теперь показываю ритм. Мы должны остановиться на первых 2 нотах, то есть играем медленно первую, вторую. А дальше помним, что у нас идет пятерка, и мы будем считать до 5. 4 ноты играть максимально быстро и стремиться к 5. 1, 2, 3, 4, 5. То есть мы стремимся к 5 ноте соль, а до этого все играем максимально быстро. Остановились на 5 ноте соль и первым доигрываем си бемоль, тоже с остановкой. То есть по сути здесь все ноты играются медленно, кроме вот этой пятерки. 4 ноты мы играем быстро и стремимся к 5. Вот что получилось в правой руке. Теперь учим левую для первого кусочка. У нас будет первая конструкция от ноты до малой октавы. До, соль, ре и рядом до. Это наша первая конструкция, и она играется такими пальцами. 5, 2 на соль, 1 на ре и 2 на до. Теперь учим вторую конструкцию от ноты ми бемоль. Ми бемоль, соль, си бемоль и опять ми бемоль. Ее мы будем играть такими пальцами. 5 внизу, 3 на соль, 2 на си бемоль и 1 на ми бемоль. Все, левую выучили. Сейчас будем соединять правую и левую в первом кусочке. Берем ми бемоль в правой и до в левой. Вместе. Теперь играет левая, левая и правая соль. После этого будет остановка, то есть здесь мы останавливаемся и в правой, и в левой. И отдельно начинаем играть в левой до, в правой наша пятерка. 1, 2, 3, 4, 5. И 5 нота соль совпала со второй конструкцией с ми бемоль. Получается так. Играет дальше левая соль, си бемоль, в правой си бемоль, здесь тоже будет остановка, и доиграла левая ми бемоль. То есть первый кусочек мы можем условно поделить на 2 части. Вот первая часть вместе, левая, левая, правая, стоп и левая. Это первая часть. А потом вторая часть начинается с пятерки. 1, 2, 3, 4, 5. Вместе. Левая, левая, правая, остановка, левая. И вот как звучит вторая часть. сейчас
сейчас сыграю полностью, что получилось в первом кусочке. Теперь учим второй кусочек в правой руке. У нас опять будет пятерка, только от ноты ре. Мы играем ре, наверх ми бемоль, опять ре, идем вниз до и снова ре. То есть это такие же 5 нот, как мы играли от соль в предыдущем кусочке. Мы играли так. А теперь то же самое от ре. И после этой пятерки нам нужно сыграть еще октаву фа-фа. То есть мы нажимаем 2 ноты фа одновременно. Эту пятерку мы будем играть такими же пальцами, как в предыдущем кусочке. То есть третий все время на ре, четвертый на ми бемоль, третий на ре, второй на до и третий на ре. Получается так. 1, 2, 3, 4, 5. А октаву мы играем первым и пятым пальцем. Ритм здесь очень простой. Нашу пятерку мы опять считаем до 5. 4 ноты играем максимально быстро, а на 5 останавливаемся. 1, 2, 3, 4, 5. Остановка на ре. А сейчас сыграю максимально быстро. На ре остановились, и на октаве тоже будет остановка. Вот что получилось в правой руке. В левой руке во втором кусочке у нас будет одна конструкция от си бемоль большой октавы. Дальше фа, си бемоль вверху, повторили еще раз си бемоль и си бемоль внизу. Играть будем такими пальцами. У нас идет позиция 5, 2, 1, 5 внизу, 2 на фа, 1 на си бемоль, опять си бемоль и 5 си бемоль. Левую выучили. Теперь соединяем правую и левую во втором кусочке. Опять 4 быстрые ноты мы будем играть отдельно. 1, 2, 3, 4, 5. А пятая совпала с левой рукой. То есть всегда четверку мы играем отдельно, а пятая совпадает с левой. 1, 2, 3, 4, 5. После этого играет левая фа, си бемоль. В правой октава фа. И левая доиграла си бемоль, си бемоль. Вот что получилось во втором кусочке. Спасибо всем за просмотр видео. Продолжение этого урока вы можете посмотреть на моей странице на Boosty или на Patreon. Ссылку я оставлю в описании под этим видео.